Дай сюда телефон, я буду снимать. Очередная облавная охота, ребята. Грязь, слякоть. Скоро это дерево спилит. Да, не скажи. Только не ругайтесь. Не ругайтесь, да. Ну, WhatsApp. Не ругаемся. Сколько у нас машин? Да, вот над этим вот каналом уходит постоянно. 5 Ну дней. да. Через пахоту. 5 дней только. Хай только попробует убежать. Ни один не убегал. Еще. У нас Только не тогда и людей попали. еще у нас мало. Ну да, что? В этот край пошли у нас не закрытый был. Я в конце был, и там, тогда не было. Я, Вася был, и ты, да, тут был. Ну я, да, я вот тут. А он вот этим бурьяном и текает. Его видно только на пахоте. А по бурьяну... Сейчас на похоте мы сядем. Посмотрим, где мы будем сидеть. Мы далеко не поедем. Мы далеко не поедем. А нам аж тут край надо. Зачем? Кому? Ну, Толяну, мне. собак Пойдем. берете и вот так побежали. Да. А мы сюда пока не объедут, тут шума будет столько, что... Тогда ты машину здесь Ну, где-нибудь 10 оставь. километров. Да. Поедем. Вот здесь на степочке его оставляем. Да, чтобы он туда не уходил.